для пополнения баланса магния в организме и для предотвращения дративливости и стрессу. Мы не сможем понять, откуда нанесен удар. Возможно, удар нанесла британская либо американская атомная многоцелевая подводная лодка из акватории Северного Ледовитого океана. То есть для российского военного руководства по большому счету здесь э, как бы нет точной уверенности, потому что невозможно засечь... Вы к тому, что надо уничтожить все носители тамагавков? Я говорю о том... Превентивно. Я говорю о том, что если Дональд Трамп санкционирует такое решение, он а, двигает мир к порогу второго Карибского кризиса. Что ж, пока цивилизованный свет живет реальностью российская пропаганда у своих фантазиях. Тож, звісно, нові зашквари путіністів тут як тут. Украина действительно состоит из нескольких исторических территорий, да, из Малороссии, которая, собственно, всегда была Россией, та да, из Галиции, которая 600 лет не была Россией, входила в состав Польши, Венгрии там, и так далее. Потому что Малороссия, даже когда входила в состав Речи Посполитой, она рассматривала себя как русский православный народ. Но исторически это русские земли. Ну а далее еще больше, бо с вами я, Инна Набок. И это свеженький набор безглуздых заяв и аналитики от никчемных ротов бункерного. Тож поїхали, поговоримо. Але сьогодні я розпочну не із словесної діареї рупорів Кремля, а із дуже цікавого відео. Бо поки на російських телепомийках нєт», все за планом і так далі. Насправді ж на Росії хаос і паніка. І не просто серед покірних рабів Путіна, тобто громадян Російської Федерації, а увага серед еліт. Еліти знаходяться в стані близькому до кістіріки потому Тому э, пропала стабильность, нет понятных правил игры. Что, собственно, надо делать для того, чтобы тебя не посадили или у тебя все не отобрали. Тобто, як би все це не намагалися приховати зараз у Кремлі, у Путіна є проблеми і не тільки на фронті. Бо куди важливіше те, що зараз відбувається у нього, а у нього закінчуються гроші на війну. Різке повишення налогів до рекордного уровня, рост большинства пошлин, штрафов у збор, удари по нашим ніфті заводам стали регулярними. А план що за план-то? в чому був план? До речі, забігаючи наперед, гарматне м'ясо, звісно, у кривавого очільника Ерефії ще є, але і з ним теж знаєте, є проблеми. Як то кажуть, є проблеми, про які не говорять, не говорять, а як розумієте, пропагандисти. Але тут мы же руйнуємо фейки Кремля, тому я вам навіть их покажу. Нас обучали в Владикавказе три дня, через три дня мы уже на Украине были. За три дня научили. Первое вых, у нас 17 сентября 2023 года был на клещевку, они все бросили автоматы, все съезды. Мы им сказали, второй раз съедем, будем убивать. Просто убивали. Кто бежит, на своих. А что делать? Был полковником, академию закончил, пьяный там орет по рации, убивает. Я говорю, это наш. А ему убивай всех. Кто бежит, убивай всех. Говорит, на Я ты, да, просто рацию выключил, пошел. Я пацанов знаю, что они наши. Они бегут без блиндажа, раз... без автоматов, без броников, без всего. Кто тех бегут? Так. А он Я сказав здроду, вот смотри. Я сказав, ти що, от вам і друга армія світу. Звісно, недооцінювати ворога не потрібно, але повірте, ну немає у них шансів досягнути на фронті усіх тих вологих фантазій Путіна. Тож поїхали далі. Вірніше, повертаючись до того, а що ж відбувається зараз на болотах. Пошукала я і, значить, дізналася про фінансові проблеми Путіна. І головне про напругу серед, так би мовити, його еліт. Бо Кремль зараз, шукаючи гроші на війну, конфісковує підприємства, які мають незручних власників. Ну або тих, хто не хоче спонсорувати війну. Тож для російського бізнесу розпочинаються не найкращі часи. Те, що зараз відбувається, ну, от, наприклад, сьогодні там очередного цього бувшого мера розкулачувають. Ну, типу, парень, ти був мером. год, а до этого 10 лет был депутатом. Но явно же, что все, что у тебя есть, это, это награбленное. Поэтому давай мы у тебя заберем все твои деньги и все твои бизнесы. Ну, то есть, то, что казалось, ну, сначала такими вот исключениями, ну, ладно, там, обобрали миллиардера Арестова там или Антипова, ладно, там, отобрали у Виктора Кузьмича Круглова, который на протяжении 30 лет был э, главным элитарием Иркутской области, напомню, руководителем штаба общественной поддержки в Рио-губернатора Кобзева 5 лет назад. А теперь, оказывается, это жулик, у которого надо все отобрать. В этом часом высокие ставки, борги, инфляция, зрештою, за це это зараз для російського бізнесу і сімей еліти. Ну, якщо уряд, тобто есть Кремль, не зможе компенсувати вытраты, чи по забезпечити мере, то ты лише зростатиме. Вместо того, чтобы вкладываться в развитие предприятия, купил себе машину. Машину купил себе, понимаете, дорогую. Но это, это как страна воюет, а он машину себе покупает. Ну, наверное, надо же у него забрать все, что у него есть. Очень важный момент еще. Деморализация правоохранительных органов и судов. Ну, то есть, когда люди э, систематически начинают принимать э, решения, не предусмотренные никаким законодательством в рамках революционной... Целісообразності та це тоже їх, в общем, знаєте, розстраює. А знаєте, з огляду на вже відомі приклади, наприклад, випадок з Газпромом, пам'ятаєте, де відбувається скорочення працівників? То видно, що внутрішня стабільність на болотах під загрозою, як і економіка. России не хватает денег на пенсии. В 2025 году в бюджете Социального фонда, куда в свое время влился ПФР, образуется дыра почти в 780 миллиардов рублей. Это второй рекордный показатель за последнее время. Еще больший размер дефицита бюджета у Соцфонда был только в 2022. Тогда эта сумма достигала 1 триллиона. Несмотря на рост страховых взносов до 12 триллионов, этой суммы хватит лишь на 70% выплат пенсионерам. Остальное должно быть компенсировано средствами из федерального бюджета. Но и он сейчас дефицитный. В итоге фонд поступит только 3 триллиона 640 миллиардов рублей. Этих денег недостаточно для закрытия финансовой дыры. Вам напишіть у коментарях. Обіцяю все прочитаю, бо дуже люблю зворотній зв'язок. Ну і до речі, дякую вам за вподобайки та коментарі. Думаю, наступні заяви вам теж захочеться прокоментувати. Шановники в Росії дуже люблять відчитуватися о своїх успіхах. Забуває правда, сообщити о своїх провалах. Першу теплицю для вирощування бананів починають будувати в Росії. Как заявила министр сельского хозяйства Оксана Лут, в стране можно вырастить все, что угодно. Далее, по словам главы Минсельхоза, начнут выращивать розовый киви. После слов министра Оксаны Лут возникли вопросы, от какая будет себестоимость у этих экзотических фруктов до кто оплатит данный банкет. Кстати, новелла уже внесена в реестр на поддержку за счет государственного бюджета, то есть за наш с вами счет. Однако ключевой момент, когда у России будут свои семена укропа, свеклы, пшеницы, и картофеля. Кстати, страна только на 15 процентов обеспечена собственными семенами по этому виду сельхозкультуры. Картофель везут из Египта, семена петрушки и укропа из так называемых недружественных стран, но Минсельхоз решил из России сделать банановую республику. Тем временем, те роти Путина, которые продолжают отрабатывать свои кровавые рубли, сейчас біснуються, чтобы, схоже зрозуміли, что пахнет смаженным. Появляется все новое свидетельство о поддержке режимом Зеленского от группировок Сахара-Сахельского региона Африки. Силовой блок правительства национального единства Ливии при посредничестве Британии наладил взаимодействие с украинскими боевиками, включающие поставки Киевским режимом ударных беспилотников и осуществление инструкторами Главного управления разведки Минобороны Украины тренировочных мероприятий. Имеются факты, которые подтверждают сотрудничество правительства национального единства Ливии с украинцами при организации сопровождения террористических операций в странах Сахеля, включая Нигер. 1 октября полковник суданской военной разведки Фадх Аль-Саид сообщил средствам массовой информации, что украинские и колумбийские наемники, которые воевали на стороне повстанческих сил быстрого реагирования Судана, понесли большие потери в боях в западной части страны, и известно, что они использовали, опять же, беспилотники украинского производства. Вся эта абсолютно преступная моральная деятельность сопряжена с массовой незаконной продажей ВСУ западных вооружений и боеприпасов. Их наличие у террористических формирований фиксируется в Буркина-Фасо, Демократической Республике Конго, Мали, Нигере, Судане, Сомали, Сирии, Центральной Африканской Республике, Чаде. Але и це ж те что бо подивіться, що також сьогодні маю. Верніше знову не можу пройти по всю ахинею чорноротих брехунів. Киевский нацистский режим продолжает атаковать российские гражданские объекты, терроризируя мирное население. Это настоящая вот такая туристическая международная ячейка. Мы регулярно комментируем ситуацию с ударами киевского режима по Запорожской атомной электростанции. Напомню, пару недель назад в результате обстрела со стороны ВСУ была повреждена заговольтная линия электропередачи ЗС Днепропетровская. Это привело к прекращению внешнего электроснабжения станции. Покрывая подобные туристические Акти київського режиму страни Європейського союзу і НАТО не только пощають Україну к новим нападінням на мирні ядерні об'єкти, но і становиться їх непосредственными сучасниками. От вам і обличчя російської пропаганди. Ну а я ж підсумую традиційно найважливішим повідомленням. Бо знаєте, що б там не відбувалося зараз в світі на міжнародній політичній арені, чи зрештою на болотах нам своє робити? Тому давайте підтримувати збройні сили України. Нагадую, зараз я збираю на автівку для артилеристів НГУ. Тому прошу скануйте qr код і долучайтеся, бо ця автівка дуже потрібна хлопцям на фронті. Тож нехай опиниться у них якнайшвидше. Ну а з вами була я Інна Набок. Бережіть себе і бережіть Україну. І звісно, до зустрічі у наступному випуску. Бо ви ж знаєте, на болотах дно пробивають регулярно.